A aventura de hoje começa no pequeno castelo. A varinha mágica da Holly. Ah, mas que linda manhã para treinarmos varinha mágica. Mas, Papaplan, poxa, eu ia brincar com o Ben. Princesa Holly, tem hora para brincar com duendes e hora para treinar varinha. Por favor, babá. Eu prometo a você que vou treinar mais tarde. Tudo bem, mas volte quando... Tá, obrigada, babá. Tchau. Ué, cadê o Ben? Puxa, acho que eu vou treinar a minha varinha enquanto eu espero. Agora, varinha, o que vamos fazer hoje? Sim, vamos fazer um lindo chapéu. Abra, Cassel, um lindo chapéu. Nossa, não é muito bonito. E é grande demais. Tchauzinho, chapéu feio. Oi, Holly. Oi, Ben. Estou treinando a minha varinha mágica. Quer ver? Olha só. Está bem. Fique paradinho aí. Eu vou fazer um chapéu novo pra você. Abra, Kazen. Vou fazer um chapéu mágico pro Ben. Opa. Ben, você está aí? Oh, está vazio! Essa não, eu transformei o Ben num chapéu! Nossa, que chapéu grande! É o Ben. Sabe, sem querer, eu transformei ele num chapéu. Princesa Holly, é exatamente por isso que você precisa treinar mais. Mas eu estava treinando, eu juro. Só que deu tudo errado, Babaplan. Estou vendo que balançou sua varinha de qualquer maneira. Eu tentei balançar direitinho, mas essa varinha não está boa. Preste atenção. Uma boa fada nunca culpa sua varinha. Sim, Babaplan. Eu devia deixar o Ben como um chapéu, só pra te dar uma lição. Por favor, traga o Ben de volta, babá. Acho que ele não gosta de ser chapéu. Ah, está bem. Observe e aprenda. Ding Dong Ben, chapéu para o Ben. O que foi que aconteceu? As coisas deram um pouco erradas, mas a Babaplan apareceu para nos salvar. Obrigado, Babaplan. De nada, Ben. Agora, Holly, da próxima vez, balance a varinha gentilmente. Sim, Babaplan. Me desculpe. Você ficou com medo? Eu sou um duende e os duendes nunca sentem medo. Ótimo. Nesse caso, posso tentar outra vez? Talvez mais tarde. Tchau. Tchau, Ben. Princesa Holly, o que você esqueceu? Sua varinha. Onde ela está? Oh, não. Ela não está comigo. Você não perdeu, não, né? Não, eu já sei. Eu deixei lá no jardim. De que deixei a minha varinha aqui. Sumiu! Oi, Holly! Oi, Ben! O que houve? Eu perdi a minha varinha. Não posso mais fazer mágica agora. Talvez seja melhor assim. Não tem graça nenhuma!
mesma. Puxa vida, eu nunca vou encontrar a minha varinha e ficarei triste pra sempre. Alegre-se, Holly. Eu vou encontrar a sua varinha. Ah, é? Como? Os duendes são bons em encontrar coisas. E eu sou um duende. Obrigada, Ben. Mas se eu encontrar a sua varinha, você vai ter que me prometer que nunca mais vai me transformar em chapéu. Tá, eu prometo. Mas, Ben, como você vai encontrar a minha varinha? Eu tenho um bom plano, Holly. Nossa, que ótimo, Ben! Primeiro, Holly, tente lembrar onde foi que você deixou a sua varinha. Talvez no seu quarto ou na... Ali. Ah. Foi ali que eu deixei, Ben. Ah. Qual o próximo passo do seu plano? Bom, esse era o meu plano. Puxa, eu sabia que não íamos encontrar a minha varinha. Olha só quem está chegando, é o Gaston. Talvez ele possa ajudar. Oi, Gaston. Pode nos ajudar a encontrar a varinha da Holly? Ela estava bem aqui, só que agora não está mais. Gaston é bom em farejar as coisas. Ele vai encontrar a sua varinha. Gaston inteligente. O que houve? Por que o Gaston parou? Eu não sei. Ele está olhando para o céu. Para onde será que a sua varinha foi, Holly? Não sei, não. Ah, sua varinha sabe voar? Ben, a minha varinha é mágica, mas eu acho que ela não sabe voar. Bom, ela está lá em algum lugar. Se ao menos ela pudesse falar com a gente e nos dizer onde está... Ah, espera aí! Isso é muito fácil. A minha varinha não pode falar, mas pode fazer alguns barulhinhos. Legal! E você pode chamá-la? Está bem. Varinha! Ô, varinha! É a minha varinha! Está vindo de lá, olha! É um corvo! E pegou a minha varinha! Gostam de coisas brilhantes! Ela está lá no alto! E eu sou proibida de voar tão alto assim! Não tem problema! Pode deixar que eu subo! Cuidado! Tenha cuidado, Ben! Não se preocupe, Holly! Os duendes são muito bons em subir! E eu sou um duende! Bonitinho, posso pedir um favorzinho? Devolva a varinha. Essa foi por sorte. Nossa, Ben, você enganou o corvo pra ele abrir a boca. Poxa vida, eu nunca teria pensado nisso. Ah, pois é, né? Os duendes são muito bons nesse tipo de coisa. Vamos embora, antes que o corvo resolva mudar de ideia. Tá legal. Rápido, Gaston! Vamos lá, vamos! Babá! O Ben encontrou a minha varinha. Isso é muito bom. Mas você não devia ter perdido a sua varinha para começar. Sim, Babá Plum. Agora, Ben, temos que agradecer por encontrar a varinha da Holly. Não foi nada, que isso? Eu acho que você merece um prêmio. Soube que quer um chapéu mágico novo? Ah... Ele quer sim. Pode ser uma forma de agradecimento pro Ben. Não, por favor, não se incomode. Fique paradinho, Ben. Agora, Holly, balance sua varinha gentilmente. Sim, Babá Plum. Abracadabra, um chapéu mágico para o Ben. Nossa, agora funcionou. Você conseguiu controlar a varinha. Puxa vida, que lindo chapéu de cowboy. Ben, obrigada por encontrar a minha varinha. Desculpe por não acreditar que seu plano daria certo. E desculpe por não confiar no seu feitiço do chapéu mágico, Holly. Oh, essa não! O chapéu mágico fez o Ben ficar... azul! Como estou? Olha, eu acho que o seu chapéu velho fica bem melhor. Também acho. Abracadabra!
É bom ter o meu velho chapéu de volta. E é muito bom ter você de volta, Varinha. E eu nunca mais vou te perder. Где-то там, за колючими кустами ежевики, есть маленькое королевство эльфов и фей. А населяют его очень-очень маленькие существа. Я Бен Эльф. А я принцесса Холли. Пойдем играть. Подожди! Продюсер Фил Дэвис. Авторы идеи и режиссеры Нави Лесли и Марк Бейкер. Маленькое королевство Бена и Холли. Сегодняшнее приключение начинается в маленьком замке. Ферма эльфов. Няня Плам, где завтрак? Сожалею, Ваше Величество, но эльфы еще не привезли продукты. Вареное яйцо. Только и всего, няня. Ты же умеешь колдовать? Я могу сотворить яйцо. Но настоящее гораздо вкуснее. Мне все равно. Я голоден и хочу есть. Сейчас. Хорошо, Ваше Величество. Абракадабро. Вареное яйцо. А! Фу, мерзость. Какая гадость. Что это? Драконье яйцо. Ну, убери его. Я могу сотворить вам курицу, чтобы та снесла яйцо. Нет, не стоит. Я лучше подожду приезда эльфов. Они могут задержаться, Ваше Величество. Я не выйду из-за стола, пока не съем яйцо. Как угодно, Ваше Величество. Няня, приехали! Здравствуй, Бен! Здравствуй, Холли! Фрукты, овощи. Что так долго, мистер эльф? Король уже заждался завтрака. Прости, нянь Плам. Обронили морковь по пути. Пришлось вернуться подобрать. Хорошо. Перенесем продукты во двор замка. Морковь, помидор, кочан капусты. А где же яйцо? О, яйцо. Как же вы могли забыть? Король хочет яйцо. Мы сейчас же вернемся на ферму и привезем. Холли, хочешь поехать с нами? Да, очень. Няня, можно поехать на ферму? Можно, Холли. Ты выберешь для нас лучшее яйцо. Поехали на ферму. Что за странный шум? Надеюсь, не мотор барахлит? Нет, это Гастон, божья коровка. Гастон, мы едем на ферму эльфов. Хочешь с нами? Привет, принцесса Холли. Добро пожаловать на нашу ферму. Спасибо. Ты должна надеть каску. Зачем это? Затем, что на голову может что-нибудь упасть. Сюда, к моркови. Это наше морковное поле. Отойдите, морковь поднимаем. И раз! И два, и три. Классно! Здравствуй, принцесса Холли. Здравствуйте, миссис Эльф.
сюда. Пока. До свидания. Это капустная грядка. Все в укрытие. Все в укрытие. Все в укрытие. А зачем вы раскрыли зонтик? Сейчас мы устроим дождь. Волшебный, что ли? Нам не нужна магия, потому что у нас есть огромная лейка. Надо же! И раз, и два, и три, и четыре! Поразительно! Конечно, поразительно, но ты еще не видела наших томатов. Это наша плантация томатов. Ух ты! Я боюсь, в помидорах завелась тля. О, боже! Зловредная тля обожает поедать наши томаты. Улетайте! Кыш! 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 Ой, они опять возвращаются. Да. Вот бы нам найти способ избавиться от них навсегда. Здорово! Гастон смог их прогнать. Ну, точно. Ведь божьи коровки питаются тлей. Умница, Гастон. Ты наш главный борец с вредителями. Можно собрать урожай томатов. Начинай. Готов. Падает! Это опасно. Так и есть. Вот почему мы носим каски. Но есть еще работа гораздо опасней. Какая? Покажите. Это довольно страшно, детка. А я ничего не боюсь. Возможно, это самая опасная в мире работа для эльфов. Какая же? Собирание яиц. Не понимаю, что же страшного в сборе яиц? Куры. Ух ты, какие же они большие. Да, вот зачем тут высокий забор. И вот почему нужно обязательно запирать ворота. Как тут здорово! Стой, принцесса Холли! Остановись! Не двигайся! Почему? Курицы вовсе не кажутся опасными. Собирание яиц – вот что опасно. А как вы собираете яйца? Эльф должен подбежать к яйцу очень быстро, взять его и убежать с ним как можно скорей. Что будет, если он не успеет? На него усядутся. О, боже! Теперь вы знаете, как важно, чтобы ворота были заперты постоянно. Курица сбежала! Поймайте ее скорее! Держите ее! Курица сбежала! Держи ее! Выходи! Хватайте ее! Скорее! Стой, пожалуйста! Быстро! Наш грузовик! Погоню за курицей! Только не это. Завод закончился. Быстро, Холли, давай его заведем. Ага. О, привет. Пусть кто-нибудь даст мне яйцо. Живо. Боже мой. Няня Плам, я же просил не делать нам курицу.
Это не моя курица. Няня, ты говоришь по-куриному? Да, ваше величество. Ну, что она говорит? Курица сказала... Вон, вон наша курица. Берегись, няня Плам. Это очень опасное животное. Что за глупости? Это курица. Курица снесла яйцо. Ура! Ура! Да, гораздо быстрее, чем ваша доставка. Что? Няня Плам, ты не можешь попросить курицу снести мне яичко и завтра тоже? Конечно, ваше величество. Продюсер Фил Дэвис. Авторы идеи и режиссеры Невил Эстли и Марк Бейкер. Фильм дублирован студией «Арт-дубляж» в 2009 году. Где-то там, за колючими кустами ежевики, есть маленькое королевство эльфов и фей. А населяют его очень-очень маленькие существа. Я Бен Эльф. А я принцесса Холли. Пойдем играть. Подожди! Продюсер Фил Дэвис. Авторы идеи и режиссеры Невил Эстли и Марк Бейкер. Маленькое королевство Бена и Холли. Сегодняшнее приключение начинается в маленьком замке. Чайник королевы. Мой новый чайный сервиз доставили. Он такой красивый и такой блестящий. Он также очень хрупкий, Холли. То есть легко бьется. Можешь смотреть, но руками не трогай. Да, мама. Это и правда чудесный чайник. Смахнуть пыль с него, ваше величество. Нет, няня Плам. Даже ты не должна его трогать. Да, ваше величество. Чудно. Так, сегодня прекрасный день. Давайте все вместе прогуляемся. Можно мне остаться здесь и полюбоваться этим чайником? Хорошо, Холли, но не вздумай его трогать. Да, мама. Здравствуйте, няня. Здравствуй, Бен. А Холли выйдет сегодня гулять? Боюсь, принцесса Холли очень занята. Она смотрит на чайник. Возможно... Бен, я хочу тебе кое-что показать. Иду, Холли. Вот, мамин чайный сервиз. Правда, он замечательный. Да, наверное. Никому нельзя его трогать. Даже няне Плам нельзя. Это еще почему? Потому что он ужасно хрупкий. А тогда для чего он нужен? Ну, можно устроить праздничное чаепитие. Но мы же не должны его... Не бойся, глупенький. Чашка не горячая. Посмотри. А? Какой вы любите чай, мистер Эльф? Крепкий или не очень? Холли, какой ужас! Ты разбила королевский чайник! О, нет! Мама будет горько плакать. Его же нельзя было трогать. Ты что, забыла? Да. Как же нам теперь быть? Ты можешь починить его магией? Постараюсь. Абракадабра, абракадик...
Склейся, чайник. Ясно, это не помогло. Няня гораздо умнее. Давай попросим ее. Нет, ей нельзя рассказывать. Тогда что же нам делать? Бен, разве эльфы не умеют все чинить? Умеют. Но ты же эльф. Настоящий эльф. Значит, ты его починишь? Даже не знаю. Пожалуйста, Бен, ты мой самый лучший друг. У меня на тебя вся надежда. Хорошо, но все, что нужно для ремонта, у меня дома. Мы отнесем осколки в коробке. А что, если нас кто-нибудь увидит? Мы станем невидимками. Это я умею. Абракадибли-димка, сделай нас невидимками. Эй, работает! Пошли! Здесь няня. Бен, помолчи. Я волнуюсь. Видишь, действие заклинания уже прошло. Что ж, не беда, мы почти пришли. Никто нас здесь не увидит. Привет, Бен. Привет, принцесса Холли. Здравствуйте, миссис Эльф. Что вы затеяли, Бен? Ничего, мам. Мы просто хотим починить кое-что. Да, эльфы умеют все чинить. А ты же эльф? Да, мам. Ну вот, здесь я храню все, что нужно для ремонта. Клей, краски, кисти. И блестки. Вот здорово. Сначала надо постелить коврик, чтобы мы случайно не испачкали клеем пол. Да. Мы наденем фартуки, чтобы одежда была чистой. Держи. Дальше что? Мы соединим осколки и склеим их. Вот так. Смотри. Раз, два, три. Все готово! Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Все, починили! Ура! Он выглядел не так. Можно его раскрасить? Конечно. Вот так лучше. Там были цветочки еще. Я хорошо рисую цветы. Вот. Но я помню, раньше он был более блестящим. Тогда мы возьмем блестки. Обожаю блестки. Они такие блестящие. Готово. Ура! Как ты думаешь, мама заметит разницу? Возможно. А может быть, добавить еще немного блесток? Не думаю, Бен. Мы пытались починить, но вышло плохо. Думаю, придется попросить няню Плам нам помочь. Хорошо. Давай пойдем к няне Плам. Вон твоя няня. Давай, попроси у нее совета. Няня, прости. Можно мне задать тебе один вопрос о заклинаниях? Вопрос? Конечно. Няня, одна моя подруга кое-что разбила и хочет починить. Что ей сделать нужно? Я знаю эту твою подругу. Нет, она гоблин. Она живет далеко, и, думаю, ты с ней не знакома. Эта девочка разбила что-то особенное? Да. А девочка разбила это нарочно? Нет, я случайно. Я вовсе этого не хотела. Понимаю. Ты разбила. О, няня, я не хотела это разбивать. Не волнуйся, все не так плохо. Все очень плохо. Пустяки.
Ты же не разбила королевский чайник? Или разбила? Королевский чайник. Знаю, мама будет горько плакать. Но мы его уже склеили. Что ж, тогда все в порядке. Правда, он выглядит не совсем так, как выглядел раньше. Няня, пожалуйста, почини его. Не бойся, я знаю, что нам нужно. Я знал, что няня произнесет волшебное заклинание. Я не буду ворожить. Ты что, хочешь купить новый чайник? Нет, все гораздо проще. Например? Мы сознаемся. Нет! Простите, Ваше Величество. В чем дело, няня Плам? К моему сожалению, произошел несчастный случай. Несчастный случай? Какой? Я очень сожалею, но ваш чайник разбился. А, чайник, который я запретила всем трогать? Да. Но, няня Плам, я просила не смахивать с него пыль. Да, Ваше Величество. Мне хочется превратить тебя в жабу. Ты слишком строга, дорогая. Лучше уж превратите меня в улитку. Мама, нет! Прости, это я. Я разбила, и я боялась весь день. Теперь ты должна превратить меня в жабу вместо няни. О, нет, моя дорогая, не бойся. Это же обыкновенная посуда. Но, мама, ты хотела превратить няню в жабу. Я погорячилась. А? Прости, что я тебя огорчила, мама. О, Холли, меня огорчает лишь то, что ты боялась. Мы попытались его склеить. Он выглядит не так, как раньше, но детишки очень старались. О! Это же прекрасно. Ничуть не хуже, чем было раньше. Протереть его, Ваше Величество? Нет. Чайник уникальный и очень хрупкий. Никому не трогать. Обещаете? Обещаю. Я буду беречь его вечно. Продюсер Фил Дэвис. Авторы идеи и режиссеры Невилл Эстли и Марк Бейкер. Фильм дублирован студией «Арт-дубляж» в 2009 году.